Антипина Катя, 8 лет. На конкурс дети читают стихи. Как небо в то, весна идет. Утром было солнечно и совсем тепло. Озеро широкое, по двору текло. В полдень подморозило, вновь зима пришла. Затянулось озеро, корочка стекла. Расколол я тонкое, звонкое стекло. Озеро широкое, снова потекло. Говорят прохожие, вот весна идет, а это я работаю, разбиваю лед. Уж вербо вся пушистая раскинулась кругом, опять весна душистая повеяла крылом. Станицы и тучки носятся, дипломы сорены, и в душу снова просятся пленительные сны. Везде разнообразны, картиной занят взгляд, шумит толпой праздно, народ чему-то рад. Какой-то тайной жажды, мечта распалена, и над душой каждой проносится весна.